позвали, для чего всех собрали. Потому что то, что сейчас происходит на районе, нам не безразлично. Поэтому очень хочется помощи всех, кто хочет помочь. Поэтому очень большая просьба. Выслушайте всех, кто может помочь. Мы сейчас объясним, что конкретно нужно. Все цели и задачи. Хорошо? Тогда очень большая просьба. На сегодняшний день у нас здесь присутствует начальник райотдела Александр Дыркач. Попросим его присоединиться к нам сюда. это некуда. Мне не зачем. Надо просто уже принимать какие-то действия и что-то делать. По принадлежность? моей принадлежности в данный момент я никогда в жизни не был в партии, ни в какой. Я житель дарвинского района. Сам бизнесмен. У меня своя фирма с 98 -го года, здесь, да, в Дарвинском районе. Партия никогда не относился, не отношусь. Так получилось, что с четверга пришлось. Так люди попросили, организовались. Вот. Битковского заставили написать заявление о выходе с партии. Вот, и дать нам возможность здесь хоть как-то доладить порядок. Поэтому пригласили всех, кто желающий. Очень, конечно, недостает людей, которые с опытом, которые люди оружия взрослые, а не молодые. Вот. Которые что-то в жизни уже научились, что-то умеют подсказать, подруководить. Вот. И с нами вместе поучаствовать. Поэтому большая просьба, выслушайте, пожалуйста, нас до конца. Вот. И кто захочет принять участие, мы сейчас все расскажем, как мы это все видим. Хорошо? Все, тогда да. давайте сделаем так. Сейчас вот наша милиция... Вот. Перешла на сторону, понятно, начальник твоего дела, со всей милиции полностью всячески помогает Даринскому району, все наши этой организации, помогать это и порядок. Добрый день, немножко сложно говорить причины, Не мы... Поднима, вы поднимите, Нет, поднимите. его. Добрый день, я еще раз представлюсь. Моя фамилия Довкач. Зовут меня Александр. Я начальник Гарнинской милиции в должности порядка 7 месяцев уже. Я перед своим выступлением буквально два слова скажу. Тебе типа, выражу те слова благодарности, которые дарничане оказывают в милиции и обеспечивают правопорядок именно в Дарницком районе. Я приведу маленькие цифры, буквально, я понимаю, что они неинтересны, но тем не менее последние трое суток в Дарницком районе не было краж с машин, чтобы вы понимали, такого не было на протяжении последних восьми лет. Это благодаря вам, благодаря координации совместной координации, не допустили таких правонарушений. Но, к сожалению, остается, я бы так сказал, непонимание друг друга. Я хотел бы просить вас не разделять на свои и чужие все мы Дарничане, все я прожила с 95 -го года в Дарвинском районе. Все мы должны быть одним целым и не допустить то, что случилось у нас за последние три дня. А именно, за последние три дня первые сутки у нас совершилось в том, что ряд наших активистов возник словесный конфликт в парке Поздняки и было применено, было применено травматическое оружие, пошутал один человек. На следующий день у нас Идентичная ситуация. Активисты Евромайдана с активистами Дарнинского района вступили в словесный конфликт, в который закончился стрельбой из злокосводного оружия. Сегодня э, у нас подобная ситуация. Активисты Евромайдана и Дарнинского района. Опять же, конфликт возник на почве того, почему вы патрулируете здесь улицу, почему я не имею права здесь патрулировать. Нанесли ножевое ранение, не проникающее тоже активисту нашего района. Поэтому мы а? Активисты Евромайдана кто? Активисты Евромайдана кто? Там есть три силы. Правый сектор, самооборона и афганцы. Давайте да, мобилки выключим. А -а -а Обычные жители... Нет, не активисты каждый... Евромайдана кто из этих трех сил? Они 400, просто, 400, просто 400, 400. участники Евромайдана. Они не представляют ни одну из каких-либо Просто участники, которые утверждают о том, что они на протяжении трех месяцев находятся на, Майдане, на Евромайдане и, как представили, они являются участниками именно этого мирного собрания. Что касается организации действий, я действительно искренне благодарен, что... Несмотря на то, что мы длительное время Несмотря на то, что длительное время мы призывали оказать помощь правоохранительным органам по поводу патрулирования улиц и обеспечения порядка. Благодаря услышали нас. Спасибо вам огромное. Последние два дня проводим совместное патрулирование. Патрулирование проводится следующим образом. Мы внесли предложение, так как органы правопорядка имеют опыт патрулирования улиц, знают э, тактику проведения патрулирования, было внесено разделение района, как и раньше было, на квадраты для осуществления патрулирования. Сегодня в ночном на маршруты выехало 15 совместных патрулей. Это сотрудники правоохранительных органов Дарлинского района с огнестрельным оружием, а также активисты, которые изъявили желание совместно с органами правопорядка патрулировать нашу улицу. Сегодня было проведено Такое патрулирование дало положительные результаты, было задержано трех лиц, которые подозреваются в совершении преступления. Как я и подчеркивал, сегодня и кражу с машин задержали, не допустили совершения. Что хочу попросить: хочу попросить одно: первое, Призываю к толерантности и пониманию, не делить свои, чужие и так дальше. Второе, хочу, если есть желающие, которые хотят оказать патрулирования, обеспечения правопорядка, особенно в ночное время в нашем районе, присоединяться, регистрироваться, объясняя, почему необходима регистрация. Я не позволю никогда, чтобы в милицейской патрульной машине, где находятся люди с оружием, находились лица, которые раньше привлекались к уголовной ответственности за преступления против личности, убийства, грабежи, разбои, телесные повреждения. Я не допущу, чтобы в машине патрули... осуществляли патрулирование, лица, которые склонны к наркомании, а также психбольные. Поэтому мы предложили регистрацию, мы проводим по нашим учетам в течение 15 минут. Я думаю, вы сами не хотите, чтобы сзади, за спиной к вам, с вами ходил человек, который трижды, пять раз привлекался за наркоманию и неизвестно что. Я не говорю, что они плохие люди. Я просто в настоящий момент не хочу допустить, чтобы не было у нас лишний риск. То есть обезопасить как вас, так и своих сотрудников милиции. А, квадраты есть, они обозначены, обозначены Единственное, прошу вас одно. Если есть желание патрулировать Дарминский район, поддерживать правопорядок, первое призываю осуществлять правопорядок возле своего дома, так как только вы знаете все свои повороты, все свои подвалы, все свои, где возможно скрыться человек. Тяжело жителю Осокарков патрулировать старую Дарницу. Поэтому призываю всех сорганизовываться по месту своего жительства. Место своего жительства легче патрулировать по знанию района, а также вы знаете всех жителей. Кроме этого, хочу попросить еще одно. Не смещаться с места патрулирования, потому что возникают конфликты. Каждый знает, должен знать, что он находится вот это его квадрат и выходить за пределы патрулирования. Не стоит под по причине того, чтобы не было конфронтации с соседними людьми, которые осуществляют э, патрулирование. Хочу еще указать я извиняюсь, Я Последний. Вас перебиваю. К Нам приехали представители сотни с э, Майдана да, мы вчера... для того, чтобы у нас да, мы вчера общались понимать, нас принять участие в нашем. Представьте, Давай, представьте, представьте, представьте. Тут еще есть места, пожалуйста. Да, вы же приехали вот сюда не стоять. Выходите, я вот здесь я здесь тоже местами. приглашенный, поверьте, я не имею права приглашать отвечать. А какая вообще обстановка в стране? Президенте находится. Ребята, давайте мы будем я решать Микро, то, да, что, что в Дарнице, а не то, что в стране, пожалуйста. Ну, поверьте, вам всем разговоры разговаривают. А тут чем вот эти люди. не спят. Я заниматься в Дарнинском районе, но на протяжении этого времени занималась именно правопорядком в Дарнинском районе. И третье, что попрошу. Патрули, которые будут осуществлять патрули активисты, не принимать активных действий по задержанию тех или иных лиц. Для этого есть сотрудники милиции, которые Можно задать вопрос. Данусь Я сейчас договорюсь секунду. Нет, подождите, подождите. Вы мне говорите там, Встаньте, пожалуйста. балабан. Балаган делайте в данный момент. Сейчас там происходит ситуация на армянской улице. Милиция приезжает четыре раза, ничего не может сделать. Активисты выбивают, дверь, хотят ну, учинить самосуд над другим человеком. А вы мне говорите, чтобы э, люди не принимали участие. Так где же милиция в Дарвинске? Что же она ну, сидит, проедет и не едет? А мы сейчас как раз собрались, чтобы она что сейчас ездила. Еще Нет, раз. Она не спала, активистов с Евромайдана и та кровь, которая по никто ее не забудет. Да, анатолий, вы там людей покалечили. Женовное творчество, я обучаюсь, у меня два За, того, за все действия сотрудников Дарницы, я несу персональную ответственность. Товарищ милиционер, И только вот, я момент... отвечаю за те действия, которые Подождите, были... Подождите, там, там на человека могут учинить самосуд. Вот позвонили, выломали дверь в этом доме так уже... Поехали. І о, о, о. треба відправити в даний момент зразу ж. Зараз відправте від мене нам на розбирати. Ну, я, ну, я скажу просто одну секунду. З приводу самосуду, з приводу всіх рішень. Я, вот, наприклад, вже не співтретю добу, і мені цікаво, у вас о, йде загальне таке ставлення до всього. Просто у нас є автопатрулі. Вони дуже чітко звітують, ми працюємо, але при цьому влаштовувати самосуд не можна. Віліція приїжджає, тепер дивись, Законодавство України долавуватися в чуже приміщення не мають права без загальних відомих вагомих підстав. Ми не будемо Ну так ми не будемо заворот, щоб не було Міліція була Ну так міліція приїжджала, вона була там, у мене є на це підтвердження, і я про це знаю. Не потрібно задати. А какое у него основание зайти в квартиру? Я прошу выкачания, давайте мне будь ласка, Владимир, будь давайте мы эту слуха ему присоединяем да, и потом задам все запитания. Можно, можно, можно одно слово? Не, ну, Во-первых, давайте начнем с того, что э, начнем представляться. Задирейка, Андрей, микрорайон Бор. Во-вторых, во давайте поймем, для чего мы здесь собрались. То есть у всех у нас одна цель не допустить Нарушение правопорядка И сохранить безопасность наших семей И людей, проживающих в Дарвиновском микрорайоне Поэтому давайте как-то жить в цивилизованном обществе Выступать по одному Поднимайте конкретные вопросы Единичные вопросы, их сотни, их тысячи всплывало за эти четверо суток И какие-то всякие провокации Давайте индивидуально То есть человек пришел с милиции. У нас действительно никто не отменял закон Мы живем по конституции давайте все-таки будем жить в правовом государстве. Нам сейчас должны рассказать, я бы хотел попросить, чтобы рассказали процедуру. И я думаю, нам в этом всячески помогут, чтобы зарегистрировать и упорядочить, скоординировать те процессы, которые происходят у нас в Дарницком районе. Поэтому давайте все-таки еще раз призываю к какому-то порядку. По одному. Есть человек, который нас пригласил, который сидит сейчас и должен, я считаю, давать слово тем, кто поднимает руку и так далее. Давайте по порядку, пожалуйста. Никто не хочет здесь сидеть целый день. Потому что сейчас каждый будет поднимать свои вопросы, это будет... Дома, у нас есть суд. Все, все, да. Спасибо. Последний. Доброго дня. Меня зовут Букняк Володимир, я керамик Дарнинской районной организации Украинского объединения свободы. Вы сами слышали, что эта людина, которая представила правоохранителей, у нас 7 месяцев на посадке. Буквально на днях, ну, декілька місяців тому бачили, що робили в Дарницькому райвідділі. Начальник цього ревіділу не міг бути в курсі, не міг бути непричетний до цих подій. Про що ми зараз говоримо? Викликають міліцію, вона приїжджає, розвертається і просто їде. Буквально три дні тому наш свободівець перебував в Дарницькому райвідділі. Ставились до нього як до останнього скота. Буквально три дні тому. Ця людина була начальником ревідділу. Щоб ви розуміли, що зараз де посипання головою попереду. Тому що контора, контора накрилася. Не берете. Прибрати всі потрібно знати. Секундочку, будь ласка, без паніки. Зараз відбувається напрацювання документів по створенні Дарницької народної ради. Де будуть включені всі органи для забезпечення життєдіяльності Дарницького району, в тому числі з охороною. Волонтери з воду Майдану брали активну участь по охороні Дарницького району. Весь процес революції, оці тітушки, тушки, яких виловлювали по Києві, в тому числі в Дарницькому районі, про то по КМДА, на весь процес революції відбували, що виловлювали тітушки По Києві нам поступали на Майдан. Поступала інформація, деякий автобус побачили, де побачили, яку підозрілу групу людей з Майдану виїжджали машини і там вирішували ці питання з цими тітушками, Провіряли їх, хто, звідки, для чого, куди. Тобто все відбувалося весь час. Ну, людей не вистачало організувати таке. Ну, дякую всім дарничанам, які підключились, вийшли і встановлювали Нет, ці допомоги. Спасибо вам, тому що ми тут живемо, а ні. Маленький вопрос. Я спрашиваю ще раз. коли конкретно вы говорите, что вы патрулировали улицы. Я аполитичен абсолютно. Я вышел на улицу 4 дня назад. За все это время с Майдана, да, мы были люди, приезжали. Они приезжали, смотрели, говорили, молодцы, спасибо, уходили. Никого из них не задерживали, никто из них, дослушайте, да, не совершал никаких активных действий в данном районе. Те, кто сюда приезжали, они координировали со мной непосредственно афганцы, с которыми у меня связь непосредственно. Могу хоть час набрать, как бы по пообщайтесь. Я еще раз повторяю, последние 4 дня у Майдана здесь, в этом районе, дел нет. По той простой причине, что и с тетушками, и с, и с нашими элементами, которые тут не сильно спокойные, мы справляемся своими силами. Поэтому давайте вы сейчас не будете нагнетать панику. В том числе, в том числе, и с помощью местной милиции. Вы... Я извиняюсь, если вы... Пост... Стой, это не перебивайте тот Я расскажу. Вы... Стоп, давайте вы высловим свою точку. Я извиняюсь. Извините, пожалуйста, извините, одну секундочку. Голова Дарницкого союза ветеранов Гайстана, Степназий Михаил Бежанович. Я вам одну хочу сказать. Мы начали правильно, да? Давайте не будем пока дискуссировать, что люди хотят нам предложить. Давайте послушаем. То, что было вчера, это было вчера. Потом мы использовать свои позиции. Потому что нам надо работать, а мы У нас зараз процес він але ми зараз тут і навіть. Ви будете, пожалуйста, розпахрубали, послухайте, давайте друг друга. Давайте не будемо. Тиша, будь ласка, дивіться, дивіться, ми зараз говоримо те, що ми робимо, чим ми займаємося, як ми з'явилися, чому ми тут. Потім далі кожен по черзі піднімає руку, задає питання. Ми всі питання залюбки дамо відповіді.

Да, да. Семьдесят минут! Слушай, ты не выражаешься. А, да. а, а мы не чукаем. ты Уважаемый, ты житель Дарницкого района, да? да? Я да? Я так у меня большая просьба. Присядь а на 5 минут и послушай, давай. Куда арм... Так, товарищи, товарищи, давайте помолчим. Давайте помолчим. Секундочку. Помолчите. Давайте сейчас скажем. Сейчас. Погодите. Мы сейчас собрались не для того, чтобы полчаса уделять внимание, кто что здесь сделал. Мы сейчас собрались для того, помолчите, сидите на место, пожалуйста, одну секундочку. Мы собрались для того, чтобы определиться, как делать дальше. То, что делала милиция до этого, это отдельный разговор. У меня лично тоже вопросов много к этой теме. А дальше мы уже будем разбираться. Давайте не будем ковырять сейчас то, что было раньше. Давайте не будем голос повещать ни у кого. -то. Давайте по-человечески решим. Очень... Решаем, что мы делаем дальше. Подождите. Потому что вопросы к администрации – отдельные вопросы. Вопросы к милиции – отдельные вопросы. Подождите. Мне не дают микрофон. Я буду кричать, чтобы вы меня услышали. Я украю. Я, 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 я не устраюваю. Ви тві, це ви влаштовуєте цирк? Да ви влаштовуєте. Послухайте я мене, будь ласка, послухайте Позову. мене, будь ласка, я Писпаде, хочу знати, хто Позову. люди. Які сидять в президії, які закривають рота? Хто люди? Які сидять в цьому залі? Я хочу взнати, ви це віче. Я так розумію, так я. Я член партії Батьківщина з 2004 року. Десять років Дарницького району. Десять років. Я, я зараз розкажу, в чому справа. Ви мене послухайте. От ті, хто зараз сидить в залі. кого мы тут на протязі многих лет не видели. И я знаю, что тут происходит, я вам сейчас это расскажу. Что тут вы... происходит. <звучат> <просу> <ролосу> Нет, вы меня послушайте, пожалуйста. Почему на это вещь не приглашена ни «Свобода» партия, ни «Дарница» Войковщина? <ролосу> <подпиши? ролосу> которого и снег. А не дайте мне сказать. Не Лежит не сейчас не в больнице без глаза. А Несколько не человек не из этой сотни погибли. На были без глаз. Да. Почему черты? нету вы здесь? Не почему нету здесь лукой, его заместителя этой сотни? А вы Это Дарбинская районная паркорганизация. организация Почему не пригласили? Мы случайно. Мене звуть Юлія Петрівна Рябова. Живу на Грихаренка 29. Представляю інтереси виключно Дарницького району. Починали з того, якщо людина не розуміє, хто, що і чим займається, розпочинали з того, що в парку Елтикс біля Груші ми зібрали просто молодь, яка захищає інтереси нашого Дарницького району. Я особисто запрошувала представників преси. Сьогодні представники з Німеччини приїжджали на блокпости, де у нас... Керують і координують рух. Якщо ви не розумієте, наприклад, хто я, ви можете підняти будь яку мою інформацію особисто. За мною немає ні кримінальних, ніяких адміністративних правопорушень. Я за о, майдан, я там відстояла декілька діб. Це третя доба, якій я сплю по дві години. Я маю на це повне право і тепер мовчіть. Форні суть в тому заключається, що ми хочемо. Просто ми організуватися, проблема є нагальна, тому ми що у нас ви мародерство, ви у нас і, а, да. дуже багато людей, да. які Вибачте, будь ласка, ви можете помовчати. Да. Сивіться, да. У нас мародерство да. зараз на районі воно да. процвітає, тому що люди, скажімо так, під загальний пункт вони просто піднімаються і вирішили там сьогодні, ми, там пограбували одні місця. Їздять маш... автомобілі, які стріляють по народу. А, серйозно, якщо є бажання допомогти. Чимось. Ми реєструємо автомобілістів. Автомобілістів у нас близько 200 машин, які в принципі їздять і патрулюють цілу ніч, цілу цілодобово. Цілодопово вони нам звітують. В чому заключається наша суть? Якщо ви не розумієте, там хто ми, що ми, ну я зрозумію, що ви не знаєте мене, я не знаю вас всіх. У нас так само було зібрано там 5 чоловік, наша основна маса, нам від 20 до 25 років, і ми просто хочемо допомогти. Може приєднатися. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Давайте вискажемо. А тепер ну просто я розумію, що ви. Ну, якщо ви думаєте, що там вбивали людей, так, вбивали. І я зараз. І я розумію, що всі зараз на шаленій проблематиці, і взагалі дуже складно все. Ну давайте вирішувати питання по любовну. Слухайте. Серйозно, я також не дуже сильно за там РУВД або міліцію. Я скажімо так, в принципі а політична. Я за те, щоб у нас було спокійно. Я хочу, коли я бігаю о 11-й годині вечора кожного дня, щоб у мене ніхто не прибив десь на районі. Дякую.